Дорогие друзья, предлагаю вам рецепты предков. Вы узнаете о том, как можно исцелить свое тело силой энергии Земли. В старые добрые времена, кроме овощей, фруктов, ягод, отваров лечебных трав, практически не было других лекарств. Употребляя дары Земли, люди использовали целебные силы самой природы Земли-матушки. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы приготовим с вами яблочный чай. Это все очень просто. Берем среднее яблоко зеленое, измельчаем, удаляем семечки, помещаем в стакан и заливаем крутым кипятком. Накрываем блюдцем и ждем, пока он остынет. Получаем яблочный напиток, который очень полезен. Если его постоянно употреблять, то пройдет кашель и охриплость.